Всем привет, с вами Чика и Бонни. Всем здорово! И сегодня вам покажем все скримеры Oyne Nights от Flamptis, первая и вторая часть. Это означает... Извините, я запутался. Это означает первая ночь от Flamptis, первая и вторая часть. Ну что, смотрим, надеюсь, вы не испугаетесь. Например, нам было смешно. Наверное, вам тоже. Ну что ж, начинаем. Приятного просмотра. Флампти. Грунфтис. Грунфус. The Cloven. Русская. The Redman. Бой Блам. Golden Flamptis. Бевер какой-то. Бобер. Теперь первая ночь от Flamptis 2. Флампти. The Redman. Паук. Бой Блам. Вау. Грунфус. The Cloven. Это клоун. What the fuck? Golden Flampti. Вау. The Oval. Эй! Забыли про бобра? Бобер что, не пугает, что ли? Ну ладно, вам понравилось, надеюсь. И поставьте лайк. Всем удачи. И всем, конечно, пока. Бай-бай.